ужинаю я тут возле реки недалеко. У меня тут подружка пришла. Или дружок. Вкусно? Хлебушка и сальцем австрийским. Из рук будешь кушать? О. Убежала. Вдоль Дуная все дальше и дальше. Ух, какая рыбка плеснулась. Момо, бисквит, Игорь. Пошли. Момо. Давай, Алексей, надо отрабатывать проживание. Да. Полтора часа вокруг района с собаками, потом вычесываешь, подстригаешь. Блин, я вот это не люблю. Давай только погуляю все-таки. Не-не-не, мы договорились. Я тебе подушку давал? Давал. Одеяло. Блин, как у вас жестко в Австрии все, блин. Осторожненько, 5 километров в час. Ползет в туннель очередной. Ночевочка на 2000 метров. Тучи спустились над нашей ямой. А вот так уже выглядит 9 утра, когда выглянуло солнышко. Туристов сразу понаехало. Все на спортивных машинах. Ночевка отличная в Амху. Открытую палатку, а ветер дует прямо туда. Блин, тут потоп уже в моих кроссовочках-то. Пойдет твою. Вот это что? Вот это оно лед. Блин, ну мне замочек все в палатке нахуй. Вот это же спальник весь мокрый. Вот дурак пошел. Какие мужты. Чай. Так и поеду теперь с ней. О, колышки даже выдержали все равно. Шалашик рядом, у него не поночуешь, камешки, а тут рядышком на песочке. Рыбацкие кораблики. Мы идеи, видимо, тащат одну. Где ночевал? В Турле, по-моему, называют они. Юрта такая каменная, итальянская. Не знаю, для чего они их делают. Но если землетрясение будет, сразу завалит, конечно. Еще непонятно, как эти камешки держатся. Просто друг на друге. Yeah.
Так, срубаем первый куст. Та-ра-та-та-та-там. Ты что робишь? Що робиш? Що робиш e cosa fai? Quando sentite Alexei che vi chiede що робиш, vi dovete dire nella vostra lingua cosa fate. Non ci sei, Alexei. Tu non ci sei, Alexei. Come lo fate? Cazzo, no, Alexei c'è. L'altra volta abbiamo litigato, Alexander, questa la prima volta sì. Abbiamo litigato, non mi parlavi più. Io pensavo di venire oggi che neanche mi parlavi ancora. Cioè, l'altro giorno. Ma no, Giulio, dobbiamo passare per questo. Va bene. Dopo, va, là, ti capisco. A me non mi cambi come ho fatto con Mirko, eh. Non cambio. Non i modelli. Cerviac, già Cerviac. Cerviac già sei tutta lì. Ma si serve grossa. No. Fai un chilo, my friend. One kilo. One kilogram plant. Oh, Cerviac. Mm-hmm. Lì? Niente Cerviac.